Прежде всего нужно разобраться с причинами храпа. Если это храп привычный, обычный, который не сопровождается нарушениями дыхания во время сна, не сопровождается развитием остановок дыхания во время сна, то здесь могут рассматриваться варианты, в том числе и хирургического лечения, лор-лечения, от каких-то небольших операций до более серьезных в зависимости от индивидуальных особенностей человека и тех причин. Если же мы говорим о ситуации, когда выявлено и подтверждено наличие нарушений дыхания во время сна, синдрома обструктивного апноэ во время сна, то здесь вопрос о таком хирургическом лечении, он встает под вопросом, и все такие варианты должны, в любом случае, они должны решаться коллегиально, может быть, консилиумом совместно с хирургами, кардиологами, лор-врачами, терапевтом, который наблюдает данного пациента. Первый шаг – это определиться с тем, что лежит в основе. И в дальнейшем методы лечения, они делятся на изменение образа жизни, потому что, например, избыточная масса тела, она очень сильно влияет и на развитие остановок дыхания во время сна, и может способствовать возникновению храпа. Поэтому мы всегда рекомендуем соблюдение здорового образа жизни, похудание, снижение массы тела, занятие спортом, обязательно отказ от употребления алкоголя, ограничение или отказ от употребления снотворных препаратов, потому что эти вещества, они уменьшают тонус мышц верхних дыхательных путей и тем самым способствуют возникновению как остановок дыхания во время сна, так и храпа. Кроме того, курение неблагоприятно сказывается, оно повышает риск развития и остановок дыхания во время сна, и храпа. Поэтому тоже лучше отказываться от этой вредной привычки. Ну, если говорить о каких-то других, более специализированных, специфических методов лечения, то золотым стандартом лечения нарушений дыхания во время сна, синдрома обструктивного апноэ во время сна является неинвазивная вентиляция легких, или так называемая СИПАП-терапия. Такие приборы, которые работают как, ну, некоторые говорят, как пылесос наоборот. То есть это компрессор, который под давлением подает воздух через шланг и маску в верхние дыхательные пути. То есть человек спит с маской на лице, через которую поступает воздух под давлением. И такой механизм, он позволяет предотвратить спадение верхних дыхательных путей и возникновение вот этих остановок дыхания во время сна. Таким образом убираются сразу и проблема остановок дыхания во время сна, и храп тоже уходит. И это золотой стандарт лечения данной проблемы.